Всем привет! В эфире ФК Уфа ТВ. Каждые 3 часа мы рассказываем о самом важном и интересном из жизни главной команды республики. В 8-м туре чемпионата России по футболу футбольный клуб Уфа уступил дома Екатеринбургскому Уралу со счетом 0-1. Буквально за неделю наша команда потеряла половину основного состава. Максим Тишкин дисквалифицирован, Максим Симакин травмирован, Денис Тумасян не смог сыграть по условиям арендного договора, Такафуми Акахоши и Никита Безлихотнов получили повреждения в играх за молодежную команду. Но все же главной потерей стала потеря бразильца Марсиньо, автора 4 из 5 забитых мячей нашей команды. Бразилец должен вернуться к матчу следующего тура против Саранской Мордовии. Подробности далее. One thing, load him up and eat that snapper. Boom, boom. Why in my pocket? I am a socket. Bye.
сложно, конечно, оценивать его полностью. Все-таки, чтобы о чем-то говорить, нужно что-то сделать. Я думаю, что мы сегодня минимум создали моментах опасности, то в основном стандартных положений, фланговых передач. Конечно, не хватает остроты впереди, не хватает изюминки, где нужно взять игру на себя, где нужно обыграть, сыграть нестандартно. Но понятное дело, что Урал для меня одно очко приехал сюда сражаться, что они продемонстрировали. Ну, вышли, наверное, я думаю, все-таки, конечно, сказывается, когда у тебя есть команда 3 человека больных, один не может играть в контракте коммерсанта, чтобы его рать. Не просто, но вышли те ребята, которые в течение недели, там, последнего месяца очень хорошо проявили себя. И Вилли, и Киллер, они, кстати, сегодня дебютировали. Старались, но есть класс, который сегодня, наверное, чуть выше был у Урала. Все-таки они больше момент создали, и нужно заслуженно признать, что они победили. Спасибо. Пожалуйста, такой опыт вопрос. Пожалуйста. Зная, что многие игроки сегодня не смогут играть, может, не надо было вчера в дубле выпускать, играть Акахоши, где его откровенно вчера калечили? Нет, но дело в том, что как футболисту набирать форму, скажите, если он не будет вообще играть. У меня 22 футболиста, из них 11 выходит на футбольное поле. А Акахоша приехал и не в самой лучшей спортивной форме. У меня каждую неделю 2-3 человека играют за букву. Это для того, чтобы они набирали форму. У нас и так немного людей, которые бы постоянно играли. Все-таки есть костяк команды, есть люди, есть футболисты, которые на 1-2 матча там выходят. Для меня важно, чтобы все ребята, которые готовятся к матчу, они были в оптимальной форме. Но у нас Фримпонг есть, у нас Вилли есть, который играет в этой позиции. Поэтому Акахоши, так же, как и все, должен был сыграть тайм и готовиться к сегодняшнему матчу. Пожалуйста, Максим. Поясните, что с Марсини? Ну, у него надрыв икроножной мышцы. Я думаю, что 27 числу он должен пройти, а с Красноярском, наверное, скорее всего, не будет играть. У нас сейчас и у Алекина проблемы. Голеностоп очень сильно развернул, что посмотрим, завтра снимки сделаем. Будем надеяться, что в течение недели выздоровеем 27 числа. Пожалуйста. Как оцените игру в новом положении? Ну, впереди всем было тяжело. Мы выпустили 3 быстрых нападающих, надеясь на то, что они заполнят те зоны, которые будут раскрываться. Ну, старался, так же, как и все, бился, но шанса не предоставилось. Но тяжело в премьер-лиге, когда постоянно у тебя на спине висят 2 защитника. Ну, так же, как и все, сыграл достойно, но не предоставился шанс, чтобы забить. Прокомментируйте игру Фримпонга вообще, как он? Ну, Фримпонг, если вы сами знаете, 2 недели назад приехали. Старается, тренируется в общей группе. Очень интересный футболист, который, я считаю, что когда наберет свои кондиции, очень во многом нам поможет. Есть мастерство, и даже в не лучшей своей, наверное, физической форме, как сейчас, он вышел и мог забить. И я считаю, что вел игру и довольно-таки удачно вошел во втором тайме. Спасибо. Пожалуйста. Игорь Владимирович, сегодня вот Диего зачастую неудачно действовал, и в итоге главный момент он запорол. Как вы его игру прокомментируете? Ну, у нас на данный момент не так много фланговых нападающих, но Диего, он и стандартный игрок. Если помните, он в первом дивизионе очень часто нам помогал, когда набирал физическую форму, от него острота исходила на всех участках, куда он принимал мяч. Поэтому не получилось, да, забить, но старался. Были моменты, да, когда он пару раз мог сыграть поудачнее, поаккуратнее, но в целом можно оценить как на твердый 4. Заключительный вопрос, Владимир, пожалуйста. Почему команду уступил центр поля с середины первого тайма? Ну, мы не то, что уступили. Наверное, не совсем внимательно сыграли с теми футболистами, которые там находились. Могли бы сыграть чуть поплотнее и не дали бы те давать передачи за спину, которые 2-3 раза прошли.
И давайте, так заключительно уже все Игорь вопросы. Владимирович, по поводу Давида Юрченко, если можно сказать, что он основной вратарь в команде? Ну, я могу сказать, что он один из наших футболистов, который играет сейчас в основном составе. И играет довольно-таки успешно и уверенно. Поэтому честь ему и хвала, он сегодня 2-3 раза выше. Значит, Уфа в большей степени за счет самоотдачи, желания большого, борьбы, единоборств. Они очень много единоборств выигрывают, много подборов выигрывают. Мы немножко в другом плане строим игру, более комбинационный футбол. Вот, поэтому по-разному, но он и смотрелся достаточно неплохо. Вот. Мы много моментов создали. Вот, в первом тайме могли уже как бы решить исход матча, и во втором тайме было много моментов. Вот, но, видимо, та ситуация, в которую мы попали, немножко психологически действует. Вот, в втором тайме даже начало матча мы чуть-чуть отдали инициативу, вот, потому что все-таки 1-0. И, хотя мы в перерыве говорили, что нужно дальше продолжать так же играть. Но потом все равно как бы мы инициативу вернули и еще достаточно создали моментов голевых. Пожалуйста, какой будет вопрос? Пожалуйста. И считаете, что сегодня вам подфартило, что многие основные игроки... Ну, вы знаете, эту проблему я только пережил. Сейчас я только собрал среднюю линию, ту, которая в том году играла. Потому что у меня то же самое было, что у нас 6 человек состава, кто в том году играл, были травмированы. Вот сейчас только Манучарян подходит, вот, Лунгу, Фидлер вылечился. Вот, сейчас Гогнев тоже начинает работать уже. Вот, поэтому тоже я прошел это. И в таких командах это сложность, потому что как бы такого резерва нет большого, чтобы кем-то заменить. Это проблема, поэтому, ну, не то, что повезло, вот, но факт то, что пришлось много замен делать. Я тоже практически все время вот эти 7 игр тусовал состав, потому что вынужденно. Хотя я не сторонник тусовать состав, я привык к один состав. В том году весенний чемпионат весенний цикл один состав я наиграл, и мы все 11 игр прошли этим составом. Вот, поэтому это очень важно, когда есть состав. Вот, а когда нет замен, вот, конечно, это тяжело. Я Игоря понимаю в этом плане, и мы рассчитывали, что когда узнали, что есть группа, которая не будет играть, то, конечно, мы планировали победить. Вот, потому что я Игоря понимаю, потому что я сам прошел это, вот только. Потому что вроде играли, и мы все игры, и в Амкаре хорошо играли, а вот кого-то не хватает в обойме, чтобы более четкая организация игры была. Вот сейчас вот мы среднюю линию собрали, уже пошла игра другая. Пожалуйста. Александр Петрович, сегодня Смолов был не очень заметен, он набрал еще свои конdiции? Ну, тоже он, в принципе, в Амкаре хорошо сыграл. Сейчас, ну, все равно имел моменты, создавал, цеплялся. Вот. Ну, наверное, еще тоже, ему нужно привыкнуть еще к игре к нашей. Так что мы среднюю линию создали, просто Спартак сейчас только начал тренироваться, поэтому он еще не готов играть. Вот, Гогнев. Поэтому здесь мы используем Федора. Ну, в разных позициях может играть. Вот, ну, сегодня, что меня удовлетворило, у меня средняя линия была играющей. Вот. Пожалуйста. Александр Федорович, вот Ерохин понравился. Он как-то прибавил вот в этом матче? Да, вот я сказал. Он тоже начал сезон, 2 месяца искал ли клуб ему агент, потому что он был свободный. Но в итоге к нам пришел. Вот. Ему нужно время было для того, чтобы набрать форму, потому что он полсбора прошел где-то с нами. Вот всего. И форму надо набрать. Потом появилась суета вдруг какая-то. Мы сегодня с утра с ним беседовали на эту тему. Я говорю, убери суету всю. Вот. Четкость должна быть в футболе. Принял, как обработал, как вперед включился. Вот сегодня он сыграл так, как в том году играл. Также вот Сапета тоже еще не набрал, потому что тоже пришел уже к чемпионату в команду. Поэтому ясно, что какие-то моменты есть. Поэтому здесь в таких командах, как Урал, Уфа, сложно работать, потому что у нас нет таких великих. Здесь нужно работать с утра до вечера, чтобы создать команду, чтобы их вытащить на определенный уровень, вот, чтобы психологически их подготовить, чтобы все время напряжение, они играли напряженные игры. Вот, это сложность. Это тоже Уфа, допустим, хорошо играет сейчас, ну как, насколько хватит их, правильно? Потом, может быть, где-то свалится. Вот, это такие команды подвержены этому. Вы в прошлом сезоне вторую половину мощно достаточно провели, а в этом сезоне опять, значит, в прошлом году первую половину ведете пока не очень. Ну здесь я уже сказал, что проблемы были с составом, потому что много травмированных было,
Кто-то ушел вначале у нас, потом вернулся. Тоже нужно время, чтобы их. Плюс взяли в оборону защитников. Тоже им нужно адаптироваться. Но есть много таких проблем. Здесь одну проблему не высветишь. Вот, много проблем таких. Где-то чуть-чуть думали, что так же, потому что уже против нас не играют так, как в том году. Уже нас изучают, уже готовятся к игре к нашей. Вот, и поэтому, естественно, вот этот момент тоже мы как бы упустили немножко. Это была хорошая игра, но очень сложная. В первой половине мы играли не очень хорошо, но во втором тайме заиграли намного лучше. У нас были моменты, мы могли забить, но мяч упорно не шел в ворота. Каковы впечатления о сопернике? Они играли хорошо, хорошо оборонялись и в целом заслужили эту победу. Мы находимся на территории детской академии футбольного клуба «Краснодар». Вот мы сейчас имеем возможность сближены рассмотреть корпуса, в которых живут дети. Здесь какой-то интересный дизайн. Это специально вызывали дизайнеров, да? А пытались быть на кого-то похожи или здесь все уникальное? Нет, все уникальное, все не похоже ни на кого. Один дизайнер, и он курирует. Малейшее какое-то что-то собирается строиться, он приезжает, все делает, все рисует, чтобы это было все как бы в эстетическом в одном виде. И здесь же вышли сразу же поля, бесконечные поля. Сейчас мы находимся в коттедже, в котором учатся воспитанники футбольной школы «Краснодар» 2000 года. Вот, видимо, здесь ребята проводят основное время. Телевизор и, естественно, футбол. Вот сейчас мы заходим в номер, или как это назвать, комната, где живут простые футболисты, воспитанники школы Краснодар. Вот трехместный, да, он? Ну, в связи с тем, что переполнено, да, трехместный. То есть он переполнен. Вот здесь и телевизор, PlayStation, все, что нужно для нормального ученика, да? Да. Когда их меньше, тогда они по 2 человека живут. Ну, сейчас их 43 человека, поэтому... Пусть чемпионом России, по крайней мере, ближайшие пару лет, будет именно этот клуб. Потому что он показывает, каким должен быть настоящий футбольный клуб мирового уровня. I came to win. And speak Russian? How do you say it? Я пришел побеждать. Я пришел побеждать. Еще раз давай. Я пришел побеждать. Я пришел побеждать. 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 Я пришел побеждать. Good. Вообще. На этом все. Это было телевидение футбольного клуба Уфа. Увидимся в эфире. Пока! My blood, my sweat, your tears. I'm the son of all your greatest fears.